Всем доброго времени суток, с вами Raccoon Police, и мы продолжаем проходить modification на Зов Припяти Сталкер под названием Ветер Времени, версия 1.3. Значит, в прошлой серии мы разобрались немножко с игропромом, полностью его, так скажем, прошли. И вот сейчас мы, скажем, будем сдавать квест нашему ученому Озерскому. И дальше потопаем на радар. Собственно, так. Значит, что, ты у меня... А, ты у меня ни хрена не купишь. За сколько ты у меня? За 2000? Да пошел ты в жопу, блин. Мне его отремонтировать и сделать будет намного проще. Так, а вот тут... Ой. Как? А где? Почему? Куда? Да. Куда делся? Очуметь. Это чё сейчас? Я не понял, как это... Все норм. Так, а здесь еще должен быть где-то какой-то больной сталкер, по-моему, да? Не? А куда он делся? Я просто помню, здесь где-то бегал... Так, подождите, здесь должен быть... Так, а где ж ты можешь быть, мил человек? Просто такой интересный персонаж был, он нас сразу квест брал. Так, ну это... А, вот он. Леня Хмурый, стой, сталкер, к тебе дело одно важное есть. Встретимся в полной за заброшенной стройкой. Ага. Ну, вот он, собственно, наш квест. Так, время у нас 8:30. Так, теперь топаем, собственно, подождите-ка. Нам надо отнести образец. Итак, топаем за опытным образцом. Так, подождите, по-моему, образцы у нас все туда, короче, куда-то, насколько помню. Сейчас ориентируемся, просто еще не привык к бару. Я думаю, впоследствии по видео вы заметите очень такую вещь, как очень плохая картинка. Связано с тем, что сейчас я очень сильно понизил настройки. То есть я буквально все на минимум поставил. То есть не динамика, это статика, не максимальный там, а высокие. Ну, разрешение я оставил родное, потому что мне так проще играть. Вот, все остальное я понизил фактически, ну, просто до самого минимума, куда только можно, вот. Поскольку я очень опасаюсь вылетов на этой локации. Я очень и очень постараюсь пройти ее побыстрее и уже выдвигаться на другие локации. Да я прохожу, не задерживаюсь. Вот. Главное, нам нужно раздобыть, скажем так, денежку. Вот. И... Ну, денежку мы раздобудем. Это не вопрос. Вот. И закупиться всем, чем нам необходимо. Потому что дальше у нас будет выжигатель мозгов, я так думаю. И, соответственно, будет уже не так все просто, как нам казалось в начале. Вот. Ну, заодно выполним квест этого... Опа. Ты кто? Вы что такое? Вы как здесь? Странные люди. Ну, ладно. Как говорится, это нас не касается. Хотя у меня еще, кстати, есть опасение, что вот как раз пак NPC еще очень плохо влияет на самих NPC. Они и точнее на их спаун, потому что они спавнятся как-то очень интересно. Я еще ни в одном моде не видел. Хотя, черт его знает. Ладно, не будем, как говорится, судить. Здравствуйте, здравствуйте. Так, смотрите, что я нашел. Удивительная находка. Сейчас же отнести ее на анализы. Подходите. А Что это у вас? интересно. Выходит, этот цветок каким-то образом приманивал к себе мутантов. Знаете, что примерно такое же растение 1,5 года назад в нашу лабораторию приносил Дегтярев, когда мы проводили исследования в окрестностях завода Юпитер. Но тогда оно имело несколько другие свойства. Но это уже другой случай. Вы в любом случае славный потрудитель. Вот ваша награда. Ага. Все, замечательно. Просто нам дали 3000. У нас есть немножечко денежек. Теперь нам нужно найти хорошего торговца, который торгует у нас патронами, там, не знаю, там, аптечками, еще чем-нибудь. Ну,
Вот, продать ему весь хлам, который у нас есть, и заодно купить все, что нам нужно. Это патроны на вал. Вот, и вроде все, потому что на М-ку у меня патронов предостаточно. 400 патронов, я думаю, хватит. Вот. Так что будем думать, будем смотреть. Так, нам... Ай-яй-яй-яй-яй. Нам отремонтировать надо овал. Я так думаю, да? Так что вернемся сейчас к нашему многоуважаемому профессору и отремонтируем вал. Блин, у меня всего 10 тысяч. Ой, как все плохо. Ой, как все плохо. Было столько денег, а меня скоты-вояки ограбили. Как так можно было? Так. Привет. Да привет, привет. Слушай, у меня тут проблемы. Ты мне за... Нифига ты мне там, блин. Так, а за сколько ты меня отремонтируешь? За 900? Ну пусть будет. Так, и вес бронежилета накинем. 98 рублей. Ну норм, в принципе. Спасибо, братишка. Так, подожди, братейшн. А сколько будет стоить отремонтировать вот этот костюм? Офигеть, 2700. Офигенский, просто офигенский. Так, тогда что мы можем с ним сделать? Да, в принципе, пофигу на этот костюм, я так думаю, да? Как бы, если взять наш костюм, да, и вот этот, он лучше же будет, правильно? Так что побегаем в этом. Они особо, ну, скажем так, не сильно изнашиваются, вот. А там поживем увидим. Так, теперь надо продаться по полной, там, хвосты, артефакты, все, что, короче, у нас есть ненужного. Вот. И дождаться, собственно, ночи. Ну, я думаю, сейчас пока мы все это будем делать, пока мы будем искать, кто здесь что делает, кому что продать, я думаю, уже наступит ночь. А там будет очень интересный квест, я думаю. Ну, будем надеяться. Раз уж предложила нам игра, то давайте сыграем. Ну что? Так, ты у меня ни хрена ничего не покупаешь, понятно, блин. Это очень обидно, ладно, неважно. Найдем сейчас кого-нибудь еще, кто у нас тут может торговать. Так. Проходи, не задерживайся. Ага, спасибо, братан. Все замечательно. Так, по-моему, вот здесь у нас кто-то любит торговать, да? Заходи. Так, во, а ты у меня все купишь, да, я так понимаю? Ну да, у тебя денег просто кура не клюет, поэтому забери-ка у меня вот это вот все, мил человек. Так, подождите-ка. А вот эта синяя панацея, это мне очень как нужна будет. Это я тебе про... Ух ты ж, блин, нифига, сколько она. Замечательно просто. А, это может не одна. Так, ну цепень тоже продадим, он как бы нам тоже как бы нафиг не нужен, да, я так думаю. Ух ты ж, блин. Не, ну это я тоже тебе продам. Угу. Радиация, так. И, наверное, пружинку мы возьмем, да? Остальное что у нас тут? Это мы тоже продадим. Это что у нас такое? Ага. Это я тебе тоже, наверное, продам. Радиацию. На радиацию я оставлю. Продать. Во, все, мы деньги с лихвой просто отбили. Теперь покупаем патроны. Угу. Ну, патроны у нас, в принципе, по ковщику ляди будет. Все это у нас дело. Так, с аптечками тоже надо как-нибудь разгрузиться. Во. Ну, не так все, конечно, хорошо, как хотелось бы, но все-таки лучше, чем было. Во, и вот этих вот патрон я еще у тебя возьму, пожалуй. Тебя не буду жадничать. Все, спасибо, мужик. Вообще просто выручил от души. Так, что мы теперь будем, собственно, с вами делать? Патронов, опять же, у нас... Не скажу, что кот наплакал, но все равно как-то маловато будет. Надо найти еще какого-нибудь торговца. Может быть, вот в тех зданиях, скажем так, местной администрации они могут быть. Так, подождите, давайте смотреть, кто у нас. Ага, вот тут у нас где-то впереди должен быть торговец, да, получается. Еще один торговец, квестовый персонаж. Проводник, да, получается. И
техник. Так, ладно. Значит, мы сейчас отправляемся. Куда нам? Подождите, это проводник. И рядом с ним должен быть торговец. Ну, давайте посмотрим, что там у здешнего торговца есть. Может, что-то действительно очень нужное или хорошее. Так, о, здесь где-то есть Ortification. Отлично. Люблю подзаработать. А ладно, что без риска для жизни, ребят. О! Так, спасибо. Все. Я вас понял. Отлично. Так. Ага. Это как? Он должен быть где-то здесь, но его здесь не... А, все, понятно. Так, стоп, нет, ничего не понятно. Проволока. Как войти-то? Алло, алло, товарищи. Так, вот где-то, наверное, здесь. Но мне кажется, это тот самый торговец, который здесь был. А он только у нас какой-то техникой, блин, тут торгует. Или что-то в этом роде. Так, посмотрим, что у нас здесь. Торговец. У нас еще один впереди торгаш местный какой-то есть. Так, здесь, наверное, поспать можно, нет? А хрен мне по всей моей морде. Нельзя здесь спать, блин. Нет. Что это такое там было? Что-то мне уже страшно. Подождите, а на втором этаже, может он на втором все-таки этаже эти торговые? А, не, они в здании соседнем. Да чтоб тебя... И опять я по 5-му кругу хожу уже. Так, хорошо, ладно, давайте посмотрим. Здесь у нас в здании есть что-нибудь. Ну, торговца, может быть, не найдем, но найдем что-нибудь запредельно. Так, нет, не нам это не катит. Время Ты дорого. кто? Так, ты мне тоже вроде вообще не интересен. Ага, личный ящик. Поспать можно, это замечательно. Комендант. Ну кто там еще? У меня пара вопросов. Так, нет, ну вопросы Не отвлекай меня меня по не пустякам. особо Ну не интересуют. дадут это. Нет. Ходишь? Ну, наконец. Да ухожу я. Чё Не, группировке Чё долг стоишь? я помогать Выкладывайся. сегодня явно не горю желанием, честно сказать. Я горю желанием узнать, где у вас что поторговать можно там, а-ля Время улю. дорого. Рассказывай. Я еще вот сюда сейчас забегу, если нет, то ну его нафиг. Поспим пару часиков и будем выполнять, Прям тип- собственно, квест. Нет, услуги Думаю, не проводника. так ты прост, как кажешься. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Нету нифига, нету, товарищи, просто нету. Так, ну что ж, собственно, давайте сделаем так. Как только я пересплю, так скажем, пару часиков, я вернусь на запись. Итак, собственно, мы продолжаем. Вот уже 12 ночи, и мы встречаемся с Леней Хмурым. Ну, здесь я, наверное, диалог читать не буду. На паузе сами можете потом почитать. Так, итак, значит, нас хмурый Ленька попросил его убить. И мы что-то вроде типа согласились. Ну, как говорится, дальше больше. Сейчас все увидим. Давай, топай. Блин, только бы вылетов не было. Вот очень прям молюсь, чтобы вылетов не было. Прям я уже не знаю, что делать. Давай. Леня, давай. Отжимайся. Давай, Леня. Леня, давай. Давай, Ленька. Какие у тебя красивые, модные ботиночки. Прям сразу видно, что чертов суицидник. Как это? А розовый цвет, цвет непостоянности. Что-то в этом роде, короче. Так, ну опять же,
Давайте поговорим, читать я не буду вслух. Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Внимание! Привет, брат. Добровольцы для выполнения опасных. Итак, собственно, мы не стали, скажем так, выполнять просьбу Хмурого, а решили разобраться, в чем все-таки дело происходит. А дело, скорее всего, в загадочном артефакте. Поэтому наша задача сейчас дойти до бармена и, скажем, грубо говоря, с ним... Ну не выдыхайся, не выдыхайся. С ним перетереть на данный нюанс. Уже час ночи. Замечательно просто. Ну все, хорош. Вот. Посмотрим, что будет, собственно, у бармена. О, а здесь у нас FPS-ик-то поднимается. Это good. Ну ладно. Посмотрим, как оно дальше будет себя вести. Опять падает. Да что ж такое, а? Я говорю, у меня до 100, почти до 150 поднимается, а потом падает чуть ли не до 40. Не задерживайся. Да прохожу, не задерживаюсь. Мне вообще бармен ваш нужен, товарищ. Вот. Но я надеюсь, что это единственная, скажем так, последняя серия, где... Ой, будет все так плохо. Дальше будет, может, лучше. Иди сюда быстрей. Чувак, у меня время на минуту идет. Как оно? Ага. Так. Здравствуй, бармен. Ты не в курсе про сталкера Хмурого и про проданный им артефакт? Так, это который в вечном состоянии меланхолии тут неподалеку пребывает. Да, я его знаю, так же, как и знаю про артефакт, который он дал мне. Он у меня про него интересовался, да не раз. Видать, он тебе тоже что-то загнал про артефакт, который лишил его рассудка. И тебе тогда повторю, что обычная медуза это была. Я ее практически сразу же продал одному клиенту. А человек, он очень был придиристый. О любом косяке сразу заявляет. Жалоб от него по поводу артефакта, как ты уже, думаю, понял, не поступало. Я этого Хмурого уже Герману посылал, чтобы он ему таблеток отсыпал. Так нет, у него снова идет и снова одно и то же спрашивает. Видно ведь, что товарищу твоему лечению серьезно требуется. Благо у нас врач по специальности есть, зовет его Озерский. Если ты вызовешь у него лояльность, то может быть согласится вылечить твоего знакомого. Ладно, я поговорю с Озерским. Так, мы захотели пить и захотели кушать. Это замечательно. Ну, с Озерским мы уже знакомы, даже на него поработали. Может быть, я думаю, он нам согласится помочь. Все-таки да, я думаю, бедолаге нам стоит помочь. Скажем так, в этой серии мы побыли или побудем в роли судьи. О, ребятки, что это с вами Чего случилось? расскажешь хорошего? Я вам не знаю даже, что рассказать-то, собственно. Хорошего или плохого, ладно, не суть. Что-то какие-то долбанутые немножко NPC-шники. Ну ладно, бывает. Так что будем продолжать дальше все это делать. Вот, Так, ну где наш товарищ Озорский? А вот он и он. Здравствуйте. Здравствуйте, я к вам по поводу сталкера Хмурого. Знакомая личность, я в курсе про его состояние, в курсе про псиполе на территории Ниагропрома, но, увы, мы не в состоянии вылечить пациента, понимаете ли, это дорогостоящая процедура. Может, взамен вам нужна какая-то услуга? Именно, у нас есть кое-что на примете, над тем поговорить с моим коллегой Германом. Ну, хорошо, давайте поговорим с Германом. Так, вам нужно чем-нибудь помочь. Так, это прекрасно, что вы вновь готовы помочь науке. Сразу к делу. Нас сильно заботит подземный научный комплекс с кодовым названием X-19, расположенный прямо под заводом Росток. Вы представляете большое... Представьте большое количество нетронутой документации прямо у нас под носом. А послать хорошо экипированного сталкера прямо туда сейчас возможности не имеем. Вы решитесь на такой шаг? Да, конечно.
Так, просто приказано. Держите ключ от двери, учтите, в этой лаборатории велись обширные исследования по изучению воздействия псиполя, поэтому будет полезно приобрести внушительное количество препаратов и снаряжение провести в порядок. Так, ну что ж. Угу. Так, Герман дал мне поручение, необходимо пробраться в подземное управление в сложном подземном росту, где должны находиться секретных экспериментов на территории зоны. Так, уже интересно. И где же она у нас может быть? Давайте попробуем. Мы закупились вроде, теперь мы можем пробовать туда отправиться. Отлично. Так. Сохранимся на всякий случай. Нет, не работает. Да что ж такое? Он тоже через раз работает, блин, эти сохранения. Нет. Ага, вот, заработало. Давайте вот так. Отлично. Направляемся, собственно, в подземочку. Итак, вот мы спускаемся потихоньку вниз. Я так думаю, мутантов здесь будет офигенное количество. Ну. Так. Будем, скажем так, обследовать каждую местность, найти секретную документацию. Так. Ага. Так, ну здесь у нас вроде ничего нету. Так, здесь вроде тоже. Какая-то фигня тут творится непонятная. Хорошо, идем дальше. Ёшкин-кошкин. Ух ты. Сколько всего интересно. А это что такое? Ага. Один документ мы нашли. Так, еще вниз. Давайте, ладно, давайте здесь обследуем, посмотрим, что у нас здесь есть. Так, нет, стоп, подождите-ка. Давайте заглянем сюда. Ой-ой-ой, хорошо, уходим. На всякий случай еще, если что, вернемся. А, здесь мы уже были. Ладно, хорошо, давайте сюда. Да, запутаться здесь очень просто, так скажем. Ага. Так. Интересно, интересно, хорошо. Ни черта, честно говоря, не вижу. Фонарик какой-то слабенький. Так, ладно, а если вниз спуститься? Твою дивизию. Так, ну, давайте сначала осмотримся здесь. Оп. Да. Богатая территория, я вам скажу. Что за... Так, понятно, хорошо, уходим. А здесь у нас что интересного есть? Так. Ну-ка посмотрим. Может быть, мы что-нибудь найдем. Ух ты ж, блин, вот это фонит не по-детски. Так, все, я ухожу. Так. Ага. Записки Зайцева. Все это очень весело. Вроде пока не нужно. Тут кто-то есть. Ну ладно. Так, хорошо. Возвращаемся назад.
Я точно не помню, по-моему, их должно быть... Что за... А ты кто? Что за бред? Так, давайте-ка сюда сходим. Опа. Опа. Ай-яй-яй. Твою... Да что ж тебя дери-то? Еще один полтер. Я так и знал. Полтергайсты. Они, собственно, самые. Так, у вас что-нибудь есть, милый товарищ? Нет у вас ни черта, ни полезного, ни вкусного. Так. Ага. Так. Ну, здесь что-то не похоже, чтобы здесь были документы. Хорошо, уходим отсюда. Хорошо, уходим. Ну, здесь вроде тоже ничего не похоже на документы. Ух ты ж, боже мой. Так, хорошо. Здесь мы все осмотрели. Кроме парочку полтергайстов, мы пока ничего, собственно, с вами и не нашли. Так, сейчас я буду думать, что нам делать и как нам быть. Ух-ух-ух. Так, ну, по-моему, пока, мне кажется, мы двигаемся в правильном направлении, собственно, пока. Но это, как говорится, лишь пока. Ух ты ж, блин. Ай. Где-то здесь еще должны быть полтергайсты. Где-то должны быть, наверное, еще. Опа. Так. Неаккуратно спустились, но это бывает. Ух ты ж, ёшкин. Угу. Так, по этому случаю мы сохранимся. Еще раз. Так. Что-то мне это все не нравится. Мне такое ощущение, будто мы уже здесь были, нет? Так, а где же еще могут быть эти документики? Ху-ху-ху, да. Так, значит, нам туда. По идее, все коридорное, может быть, даже и... А, не. Не-не-не, спасибо, не надо. Да, я ухожу. Опа. Опа. Так. Благодарствую. Ух ты ж. Так. А что за у нас здесь есть? Так, интересно, товарищи. Блин, куда пойти? Ну хорошо, давайте-ка сохранимся. Знаете, как мы сделаем? Нет. Наверное, так и сделаем. Ну, как-то так. То есть сначала мы пойдем вот сюда. Посмотрим, что нас ждет здесь. Два туннеля. Уху-ху. Занятно. Или не очень. Так. Ага. Ничего здесь нету. Ну, хорошо. Ну, блин.
Я надеюсь, за все это дело награда будет щедрой. А то как-то что-то, знаете, как-то, ну... Ёлки-макарёлки. Так, давайте сюда сходим, посмотрим, что у нас, собственно, здесь. А вдруг что-нибудь стоящее найдем. Нифига себе, блин, лабы. Очуметь можно. Ну ладно, как говорится. Взялся за гуш, взялся за дёж, говорит, что не гуш. А вот и документы. Через Красную площадь московскому рыбком шел замоскворецкий отряд двинцев под командой товарища Сапунова. На Красной площади дорогу двинцам перегородили Офигеть, юнкера. откуда здесь радио? К Сапунову подошел полковник и грубо спросил: Очуметь «Куда можно. идете?» Московский совет ответил Сапунов. Так, хорошо. Не говоря ни слова, выхватил наган и убил Сапунова наповал. Дичь какая-то, блин. Правда, у меня ж Так. Хорошо. Предположим. Что-то у нас здесь может быть. Опа. Опачки, контролерушка. Блин. Вниз. Ай-яй-яй. Так. Ладно. Что-то мне это все не нравится. Где-то ты рядом, зараза, где я тебя вообще в упор не вижу. Ага. О, блин. Так. Погодите-ка. А мы здесь и были. Уху, сейчас будем долго в себя приходить. Где-то я, кажется, что-то забыл. Надо контрика завалить, иначе все, капец. Он нас сейчас просто отымеет с этим псиполем, блин, или с чем там у нас там. Может, скажем, грубо говоря, так отыметь. Так, ну здесь я что-то пока... Подождите, что? О! Очуметь. Ладно. Так, давайте-ка еще раз. Опа. А звукоконтролер-то не пропадает. Так, ну что ж, топаем в том направлении и смотрим повнимательнее. Пока только 2 документа. Мне кажется, их должно быть 4. Так. А давайте-ка сюда заглянем. Что у нас может быть здесь? Так, еще мы наверху, кстати, нет. Так что давайте все-таки наверх заглянем. А контрик не наверху ли случайно? Да зараза, открывайся. Я застрял в двери. Это типа такая ловушка, что ли, или что? И не присесть, не привстать? Ну, замечательно. Так, ну ладно, перезагружаемся. Скажем так, с последнего чекпоинта. Не там загрузился, да?
Так. Итак. Хорошо, значит, наверху делать нам нечего. Давайте хорошо пойдем по вот этому пути. Я, правда, честно, вот немного всё-таки не понимаю. Где могут быть эти доги? Какая нахрен партия? А, прикольно. Мы нашли инструменты. Но только нам не нужны инструменты. Так. Что ж, топаем дальше. Нет, стоп, подождите. Там мы уже были. Всё правильно. Значит, нам надо вперед как-то идти. Так, хорошо. Ага. Нет, стоп. Отсюда мы выходили. Наверное, нам... Да, долго петлять придется, долго. Ну, попробуем. Опа. Смотрите, как интересно. Сюда нас не пускает вообще ни разу. А, блинский. Хорошо. Хорошо. Давайте тогда пойдем туда, даже проще будет. Я, кажется, знаю, где четвертый документ, так скажем, мог посеять. Он, наверное, остался в топ-сезоне. Так. А здесь вроде ничего нету. Так, хорошо, смотрите, отсюда мы, собственно... Нет, подождите, я правильно вообще пытаюсь выбраться? Или я опять в какой-то... В какую-то задницу залез? Нет, здесь вроде ничего нет у нас. Так, ёшкин-макарёшкин. Нет, здесь тоже ничего нету. Фу-фу, да. Я боюсь, придется мне потом... Опа. Так. А вот они, третий документ. Ага. Отчет об эксперименте, да, получается? Сыкунова? А типа он что, ссыковал по жесткому, да, у нас? Сыкунову подошел полковник и грубо спросил: куда идете? Московский совет ответил Соколов. Так, хорошо, значит нам все-таки сюда. Я что-то подозреваю, что один документ я все-таки умудрился потерять. Вот только где я его умудрился потерять, я пока без понятия. Сейчас попробую еще раз посмотреть, может быть где-то здесь есть что-нибудь. Так. Вверх, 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 что, до бесконечности, да? Нет, не открывается, да? Я уже боюсь здесь. Так, хорошо. Значит, один документ я все-таки, как говорится, успешно прозибал. Где-то здесь еще один. Так. Ну и куда нам тогда топать? Здесь все закрыто, значит нам все-таки сюда. Так. Детские голоса, блин. Ужас. Хорошо. Идем назад. Пробуем все это дело что-нибудь сделать. Хорошо. Так, там уже все, по-моему, осмотреть. Давайте потихоньку назад. Угу. Здесь у нас тупик. Здесь, собственно, тоже. Значит, где-то я их оставил сзади. Чтоб там я уже, по-моему, все перепроверил. Да, правда говоря, как-то, ну, не тяжело. Ну, скажем так.
Автор творчески подошел к таким делам, но слишком геморно. В принципе, искать интересно, ну как, скажем так, исследовать интересно, но вот то, что там без света вообще, как бы вот так вот вслепую, скажем так, все это дело искать. Так, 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 аккуратненько проходим. Я просто... Ай-яй-яй. Хорошо. Давайте смотреть, где мы могли что потерять. Попробуем. Мне кажется, 2 документа внизу было. Один мы нашли здесь. Мне кажется, я знаю, где он может быть. Ага. Так, хорошо. Где ж ты можешь быть? Ёшкин-макарёшкин. Ну, потому что... Так, значит, у нас одна дорога ведет вот сюда. Так. А вот здесь мы еще не были. Патрошки. Патроны это хорошо, но мне нужны документы, ребят. Так, значит, эту комнату мы обыскали. А пришли мы, собственно, так понимаю, вот отсюда, да? Значит, наверное, наверх. Так. Нет, наверх мы не пойдем. Так, так, еще раз. Значит, вышли мы вот отсюда. Так, но кажется, мы изначально отсюда как раз и пришли. Убили полтеров. Все, короче, я походу заблудился, я просто потерялся, товарищи. Это жесть. А, нет, стоп, так, значит, синие мешки уже были. Труп у нас впереди висячий. Значит, по лестнице мы пока не забирались. Давайте обследуем, что... А, стоп. Да, вот сюда мы не ходили, точно. По-моему, не ходили. Ага. Ну, давайте попробуем. Ух ты ж, блинский, блин. Так, хорошо. Может быть, я наверху что-то забыл, но это последнее, по-моему. Или предпоследнее, потому что еще была одна штука с пси-звучением. Мне кажется, как раз вот та штука, самая первая, с этим долбанным пси-звучением. Она мне и нужна. Что это такое? Блин, это химзащита. Радиация. Заживление ран. А мне нужно что-то на пси, что-то там. Так. Да я понял, все, я уже убежал, все, спокойно. Спокойно, не бей меня, мужик, не бей. Так, лестница здесь только одна получается, правильно? Правильно. Так. Значит, смотрите. Сюда нам не надо. Так, значит, коричневые мешки мы оттуда выходили. Впереди труп мы запомнили. Сюда нам точно не надо. Так, еще раз. 2. Так, где-то коричневые мешки эти, блин, долбаные были. Черт, я опять начинаю теряться. Так, вот они. Значит, сюда идем. Здесь лестница. Здесь еще что-то есть. Можно сюда попробовать зайти. Опа!
Опачки, кажись, все и нашли. Замечательно. Оу. Ну чё, все готовы к этому люлю? Офигеть можно. Вот за этим проводником, я так понимаю, нам и надо. Очуметь просто. Мужик, куда ты меня ведешь? Опа. Вы узнаете информацию техника свободы. Замечательно просто. Шикардос, блин. Оу. Не-не-не-не, ну тебя нафиг. Так, слышь, Снорк. Твою дивизию, весь все покоцали просто. Охренеть можно. Так, ну главные документы мы нашли, а это вот это действительно вообще просто самое главное и самое нужное. Так, а вот теперь как-то отсюда нужно выбираться, ребят. А вот как отсюда выбраться, я немножко без понятия, честно. Ну, я думаю, нам вперед. Так, и на всякий случай мы сохранимся вот как раз на этом сейве. Отлично. Сколько же народу здесь-то полегло-то? Я так понимаю, нам вперед. Подождите, а это что такое у нас здесь? Ага. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, какая-то странная аномалия у нас впереди идет. И что-то мне это совершенно не нравится. А броник все коцается и коцается. Твою дивизию. Хорошо. Я что-то, видно, не так сделал. Подождите, видно, вперед мне идти вообще не рекомендуется. На. Нет, стоп, назад возвращаемся. Иначе мы сейчас просто сдохнем. Может быть, нам сюда? Нет, я не хочу умирать. Жизнь. Подождите, я действительно не понимаю, что делать. Но... Нет, аномалия, бля. Твою мать. Блин, неужели я все-таки умру в расцвете сил? Нет, что-то мне это явно не нравится. Подождите. Жарко. Так, а куда же мне тогда? Очуметь. А как же тогда выбираться? О, все, жесть. Твою дивизию. Ладно, в общем, мы продолжим в следующей серии, когда я уже непосредственно выберусь отсюда. А на сегодня это все. Большое спасибо за просмотр, ставьте лайки. Вот такая вот интересная серия с лабораторией. И
судьей в роли нас.